Зебра. Правильная детская обувь. Здравствуйте, в эфире выпуск новостей. В ближайшее время с вами Анастасия Маслова. Вот о чем поговорим и что расскажем сегодня. Первый полет на орбиту. 12 апреля отмечается День космонавтики. Сбил на тротуаре. Серьезный ДТП в центре Кызыла. Мы и дорога. В Туве прошел конкурс творческих работ на тему безопасности дорожного движения. О событиях подробнее. В России отмечают День космонавтики. 56 лет назад на орбиту отправился первый человек – Юрий Гагарин. Корабль «Восток-1» стартовал с Байконура 12 апреля 1961 года в 9 часов 7 минут утра по московскому времени. Полет длился 108 минут. За это время Гагарин один раз обогнул Землю и доказал, что человек может проникнуть за пределы земной атмосферы. После в космос были запущены сотни пилотируемых кораблей. На орбите побывали почти 500 человек из десятков стран. Праздник широко отмечается по всему миру, но с особенным размахом, конечно же, в России. Такое событие, как первый полет на орбиту, нашло отголоски практически во всех городах России. Тува не стала исключением. В селе Сарыксеп есть школа имени Юрия Гагарина, а в Кызыле установлен памятник знаменитому космонавту. Сегодня активная молодежь нашего города привела монумент в порядок и облагородила территорию возле памятника. Памятник первому человеку, совершившему полет в космос в столице Тувы, поставили в середине 60-х. С тех самых пор ежегодно 12 апреля кызылчане приходят к монументу, чтобы отдать дань самому большому прорыву в истории человечества. Так и этот год не стал исключением. Активисты молодежного движения по собственной инициативе уже не первый год облагораживают территорию памятника Юрию Гагарину. От всей молодежи хотелось бы выразить благодарность, во-первых. Во-вторых, сказать то, что мы помним такие события. Мы помним храбрость этих людей, мы помним работоспособность этих людей, которые днями и ночами сидели над конструированием ракеты. А также в конце хотелось бы сказать, что Юрий Гагарин по прилету из космоса сказал такие замечательные слова. Когда я облетел космос, я посмотрел нашу прекрасную планету. И давайте же, люди, приумножать эту красоту, а не уничтожать. На сегодняшний день памятник космонавту не входит в реестр охраны памятников истории и культуры. Поэтому на нем нет ни таблички с именем, ни ухоженного газона в близлежащей к нему территории. Так, по словам начальника отдела охраны памятников истории и культуры, для внесения его в реестр регион должен провести экспертизу, которая стоит немалых денег. Этот памятник не стоит на государственной охране, соответственно, так как и является муниципальной территорией города Кызыла, и данная ответственность, данная работа должна проводиться администрацией города Кызыла. Кроме того, те жители города, которые застали сам исторический момент полета человека в космос, ежегодно приходят к монументу для возложения венков. Трудно сказать, что произойдет с памятником в будущем, но многое зависит и от жителей. 12 апреля – день начала эпохи пилотируемых космических полетов, общий праздник, соединяющий прошлое, настоящее и будущее. Чинчик Ашпукол, Чинчик Самбугай, РС Хавалых, телекомпания «Новый век». После того, как Юрий Гагарин совершил полет в космос, быть космонавтом стало мечтой многих детей. Сегодня в библиотеке имени Чуковского в Кызыле школьникам рассказали про первооткрывателей космоса, их полетах на орбиту и поделились малоизвестными фактами. Окунулась в историю открытия космоса вместе с детьми и наша съемочная группа. В то время все молодые люди занимались в аэроклубах, да, у них была тяга подняться в небо. Не знаю, сейчас есть тяга у молодежи в небо подняться? Конечно. Первооткрыватели космоса, легенды и герои Советского Союза Юрий Гагарин, Герман Титов, Валентина Терешкова не остаются без внимания и сегодня. Как говорят библиотекари, книги по теме космонавтика не пылятся на полках, хоть и литература давно уже не переиздается. Все наши мероприятия проходят познавательно. Не просто вот провел и дети забыли, а ребята тоже готовятся, потому что перед каждым мероприятием мы стараемся дать задания, чтобы они прочитали, узнали чем большего. Вот. И, значит, дети читают, книги читают, потому что вот даже с этой выставки уже взято, ну, немного, конечно, на сегодняшний день, потому что выставка оформлена с понедельника, 6 книг уже дети взяли. Также пишут доклады, это в читальном зале, много пишут о Гагарине. Библиотекари подготовили видеопрезентацию по теме «Первые сыны» с элементами викторины, где познакомили участников и маленьких зрителей с историей полетов в космос, а также рассказали о малоизвестных фактах. Большинство ребят активно участвуют в викторине и находят ответы на непростые вопросы. Я считаю, что нам нужны космонавты, так как они передают
основной информации о космосе. Ну, лично я тоже хотела бы стать космонавтом, хотела бы все увидеть своими глазами. Детский отдел также не пустует. Здесь сотрудники библиотеки подготовили различные игры для ребят. Они в доступной форме рассказали детям историю Юрия Гагарина о звездах и планетах. Юпитер раз, два, считайте 9 планет должно быть. Анжелика Иргыз – ученица 3 класса 1 школы, член кукольного кружка при библиотеке. Девочка отзывается о космосе и о космонавтах с большим восхищением. Думаю, что они очень смелые, храбрые, они ничего не боятся. Я думаю, космонавты летают в космос, потому что они очень любопытные, хотят узнавать все-все на свете. Как наша съемочная группа заметила, старшие классы не отказались бы полететь на орбиту. Боязнь неизвестного преобладает любопытство. Хотя дети очень хорошо осведомлены о космосе, о Вселенной, о первооткрывателях космического пространства. С помощью библиотекарей школьники смогли окунуться в неизведанный мир космоса и понять, что путь уже проложен, и каждый ребенок в будущем имеет шансы повторить подвиг Юрия Гагарина. Диана Баембулсерис Ховалык, телекомпания «Новик». Итоги реализации проекта «Кыштаг для молодой семьи» покажут эффективность работы властей всех уровней. Об этом заявил глава региона на совещании в правительстве. Основное внимание сейчас обращено на прохождение участниками окутной кампании. По плану молодые чебаны должны получить 14 700 голов приплода. Это 70% от общего маточного поголовья. По последним данным Минсельхоза Тувы сейчас получено 6903 ягненка или 42% от плана. При этом 90% приплода удалось сохранить. По словам Шалбана Караула, хорошо отработали 3 района – Чехольский, Мангун-Тайгицкий и Судхольский. Там удалось сберечь почти всех ягнят. Неудовлетворительная работа по сохранению приплода отмечается в 4 муниципалитетах – Кахемском, Чедихольском, Бурунхемчикском и Кызылском районах. В 2 районах – Бурунхемчикском и Кахемском – наблюдается падеж маточного поголовья. Глава Тувы Шалбан Караул поручил Министерству сельского хозяйства и службе по ветнадзору принять незамедлительные меры по недопущению дальнейшего падежа, провести служебное расследование для установления степени ответственности специалистов. Общие итоги первого года реализации губернаторского проекта будут подведены после завершения окутной кампании. Как отметил глава Тувы, по результатам будет видна эффективность работы всех структур власти, в том числе кураторов районов и из аппарата правительства. После этого состоится предметный разговор о дальнейшей реализации губернаторского проекта «Кыштаг для молодой семьи» в 2017 году. С 1 января 2017 года к недвижимым вещам стали относить машины места в жилых домах, бизнес-центрах, других зданиях и сооружениях. В соответствии с законом о государственной регистрации недвижимости можно поставить на кадастровый учет и зарегистрировать право на машиноместо. Такие объекты могут быть предметом гражданского оборота, их можно продавать, сдавать в аренду, передавать в залог и так далее. Установлены минимальные и максимально допустимые размеры одного машиноместа. Следует обратить особое внимание, что нововведения не касаются парковок, расположенных на земельных участках вне зданий, сооружений, помещений. Такие объекты самостоятельными не являются, и закрепить права на парковочное место в таком случае не удастся. И о курсах валют. Доллар стоит 56 рублей 96 копеек, а евро 60 рублей 30 копеек. Сделаем небольшую паузу на рекламу, а после нее продолжим. Увидел? Понравилось? Купил! В РБТ.ру ничего не откладывайте с кредитом 0036. Так электрическая плита Дарина всего за 694 рубля в месяц. РБТ.ру. Фабрика «Зонт» изготовит индивидуальную мебель от эскиза до установки из искусственного камня с фотопечатью на любом материале. Быстро и качественно. Горная 28 635 04. Пластиковые окна всем 2 47 47. Город окон. Для тех, кто всегда у руля. Для тех, кто ставит задачи и принимает решения. Для самых главных людей на Земле. 15% годовых. Выдающийся кредит для выдающихся людей. Банк Восточный. Закупаем лом черных и цветных металлов по высоким ценам. Оплата сразу. Кахем 94. Район аптека управления. 923 384 38 78. Вы смотрите новости, мы снова в эфире.
Серьезное ДТП произошло сегодня днем на пересечении улиц Кочетовой и Комсомольской. Отечественное авто сбило девушку, причем авария произошла не на проезжей части, а на тротуаре. В распоряжении нашей телекомпании оказались эксклюзивные кадры произошедшего. Подробности в следующем сюжете. Центр города, час пик. Вот отечественное авто, двигаясь по улице Комсомольской, пересекает перекресток на зеленый сигнал светофора и по каким-то причинам заезжает на тротуар, где сбивает человека. Состояние женщины какое? Средней степени тяжести. Давление понижено 90/60. Травматический шок, ушиб костей таза. Не исключается перелом. И СГМ обязательно. Голова кружится. СГМ. Виновник ДТП утверждает, он просто не успел среагировать на дорожную ситуацию. Когда мы ездили вот с этого Карадела, документ передали, сюда когда ездили, но резко остановить не успели, поэтому получился так. Не остановился водитель после того, как сбил человека. Проехав несколько метров, выезжая с тротуара, он попал в еще одно ДТП. Не справившись с рулевым управлением, совершил дорожное транспортное происшествие, наехал на пешехода, идущего по тротуару по улице Комсомольской, и после того автомашина наехал на стоящую автомашину около тротуара. Предположительно, водитель отечественного авто пытался скрыться, задержать его помогли очевидцы случившегося. Это доказывают кадры любительской съемки. Как сообщили в ГИБДД, мужчина был лишен права управления в прошлом году, поэтому садиться за руль вообще не должен был. Виновника двойного ДТП отправили на медицинское освидетельствование. Пока результаты неизвестны. По факту аварии проводится предварительная проверка. Анастасия Маслова, Буян Аюн, телекомпания «Новый век». И о еще одном ДТП. Накануне 18 часов 20 минут на улице Кичиола напротив дома номер 1А сбили 24-летнего мужчину, который переходил дорогу вне пешеходного перехода. Пострадавшего госпитализировали, водитель же с места происшествия скрылся. По предварительным данным, человека сбила иномарка серебристого цвета. Всех, кто что-либо знает о случившемся или о местонахождении водителя, просят позвонить в дежурную часть ГИБДД по телефонам, которые на экране. «Мы и дорога». Сотрудники ГИБДД провели конкурс творческих работ школьников и педагогов. Он направлен на повышение уровня дорожной грамотности детей и профессиональных навыков педагогов, обучающих школьников правилам дорожного движения. В конкурсе приняли участие более 600 человек. В итоге получилась целая выставка поделок по теме безопасности детей на дороге. Участники подошли к проблеме дорожного травматизма творчески. На выставке были и светофоры, вязаные из бисера вышитые, и плакаты, призывающие всех участников дорожного движения соблюдать правила. Но особенно впечатлили макеты городов с дорожной инфраструктуры. Фантазии участников не было предела, поэтому из жюри было сложно выделить какую-то одну работу. Итоги конкурса подведены. Победители в скором времени получат грамоты и дипломы. Эфир продолжит рубрика «Гость в студии». До майских праздников осталось совсем немного, и в Кызыле уже началась подготовка к 1 мая и к празднику Великой Победы. О том, что ждет горожан и гостей столицы, мы узнаем у Елены Алексеевой, исполняющей обязанности начальника департамента культуры, спорта и молодежной политики мэрии Кызыла. Здравствуйте. Здравствуйте. Какова программа? Запланирован уже в настоящее время ряд мероприятий, в котором, я думаю, каждый житель города найдет себе мероприятие по вкусу. Мероприятия мы разделили на 3 основных блока. Это культурно-просветительские мероприятия, культурно-массовые и спортивные. По поводу культурно-просветительских мероприятий здесь хотелось бы отметить, что на базе наших учреждений культуры, таких как ДК «Енисей», будут организованы беседы со школьниками об истоках празднования 1 мая. На базах филиалов библиотек нашей городской библиотечной системы также будут проведены мастер-классы для женщин, как вырастить рассаду, что посеешь, то и пожнешь, в саду или в огороде. Мы думаем, что данные мероприятия также будут интересны для женщин, у которых наступает активная пора подготовки к весенне-полевым работам. Из культурно-массовых мероприятий, но на них, конечно, хотелось бы остановиться более подробно, запланировано парад шествия традиционный, и закончится он праздничным концертом на площади Арата. Также молодежь может попробовать себя в фестивале молодежных творческих объединений «Миру мир», который также пройдет 1 числа на Арбате. Из спортивно-массовых мероприятий мы планируем массовую легкоатлетическую эстафету, запланированную также к празднику весны и труда, и соревнования по велосипедному спорту на объекте «Дорожка здоровья», который сейчас уже в настоящее время
силами городских властей подготовлен к открытию летнего, весеннего сезона. Ну, наверное, вот 1 мая уже невозможно представить без праздничного шествия, несмотря на то, что это отголоски все-таки советского времени. Тем не менее, у нас в Кызыле они проходят ежегодно. Вот как коллективы охотно соглашаются на это? Вообще коллективы у нас очень дружные, сплоченные, и как раз парад шествия 1 мая это доказывает. Ну и, конечно, без парада шествия и в этом году мы не обойдемся, как вы правильно заметили. И в связи с этим уже разработано положение, согласно которому каждый год коллективы принимают участие. В данном положении регламентирован порядок построения колонн, что для этого необходимо, как подать заявку. Как раз подробнее хотелось бы на этом остановиться. Парад шествия, как я уже говорила, начнется 1 мая с 11 часов. Пойдет он от площади Победы до площади Арата. Примерный порядок построения тематических колонн также уже организаторами разработан, и все материалы направлены для подачи заявок учреждениям и организациям города Кызыла. Хотелось бы здесь обратить внимание, что к участию в параде шествия приглашаются все трудовые коллективы нашего города, также творческие, любительские коллективы, учебные заведения, учреждения любой формы собственности. Для них также будет сформирована отдельная колонна. Для того, чтобы принять участие, необходимо подать заявку. Заявки принимаются в Департаменте культуры, спорта, молодежной политики в здании мэрии по адресу Ленина, 32, на 1 этаже. Ответственным у нас назначен отдел культуры за данное мероприятие. Еще есть время, поэтому до 25 апреля текущего года мы заявки принимаем, обрабатываем и, естественно, формируем список. Рекомендуется для участия в параде шествия также пригласить ветеранов своей отрасли, знаковых людей, передовиков производства. Такие люди, мы не можем забывать их вклад вообще в коллектив, да, и приглашаем их к участию в таких праздниках. А количество людей ограничено как-то? Вообще количество людей, конечно, приветствуется, чтобы коллективы выходили, да, в своем составе, но, как практика показывает, у нас есть коллективы, в которых есть 9, допустим, человек, а есть, допустим, 90. Поэтому мы здесь немного регламентировали и в положении обозначили, что каждое учреждение может выставить колонну общей численностью не более 30 человек. Но остальные люди, которые хотят поддержать свой коллектив, они могут выйти на площадь Арата и там как раз приветствовать тех, кто является участниками парада шествия. То есть принять в параде участие обычные не трудовые коллективы, да, а просто любой желающий, он не может, да? То есть они должны встречать просто шествие. Да, они могут прийти на площадь Арата и поддержать, потому что со сцены традиционно будет озвучиваться каждое учреждение, которое является участником. Они как-то должны себя представить? Да, они должны себя представить, и именно к этому вопросу мы как раз подошли, к вопросу оформления колонн. Потому что в общей массе хотелось бы каждое учреждение, организацию, коллектив как-то выделить. И для этого учреждению необходимо подготовиться, то есть иметь при себе головной баннер, то есть адрес своей организации. Также выделиться можно отличительными элементами в одежде, использовать шарфы, банты, всевозможные бейсболки, кепки, футболки, какие-то логотипы. То есть сейчас наша техника, прогресс позволяет как-то выделиться. Сейчас многие учреждения используют особенную форму для своих сотрудников. Это тоже приветствуется. Представители рабочих профессий могут выйти в своей спецодежде, возможно, даже со своим хозяйственным инвентарем, потому что это именно тот день, в котором приветствуется использовать вот такие вот направления. Также приветствуется использование живой музыки в колонне. Ну и хотелось бы подчеркнуть, что отличительной особенностью парада шествия в этом году является наличие 3 театрализованных колонн. И эти колонны отражают приоритетное направление работы в 2017 году вообще на территории республики. Это колонна под эгидой столетия Октябрьской революции в республике Тыва, год экологии в России и, конечно же, год молодежных инициатив, объявленный в этом году главой республики.
Именно на эти колонны делается большой акцент. Мы подразумеваем, что они будут наиболее яркими, наиболее красочными, как-то заявят себя. И к участию в них приглашаем и артистов учреждений культуры, и представителей молодежных движений, молодежных инициатив, молодежное правительство. Мы подразумеваем, что это будут представители, которые отвечают за сохранность наших лесов. Это будут представители заповедников, природных парков, которых также очень много на территории нашей республики. Обычно мероприятия, они начинаются еще до первомайских праздников. Вот с чего вы начали подготовку? Подготовку к майским мероприятиям мы начали именно с общегородских субботников. Почему? Потому что мы не должны забывать в череде праздничных мероприятий, что майские праздники – это еще и праздник труда. И поэтому хотелось бы здесь большое спасибо отдельное сказать коллективам города Кызыла, которые на территории города расположены, действуют, которые вышли и бросили свои силы на уборку города. И очень приятно видеть, как город преображается, готовится и расцветает вместе с весной. Ну и ряд мероприятий также запланирован по озеленению города. И посадки зеленых насаждений уже начнутся с конца апреля и в течение мая будут продолжаться. То есть мы будем на глазах видеть, как наш город расцветает в год экологии в России. А будут ли какие-то конкурсы? Да, конкурсы будут. У нас запланирован городской конкурс среди трудовых коллективов города Кызыла, ансамблей под названием «Поющий май», куда приглашаются коллективы от 5 до 10 человек. Данный конкурс будет проходить 26 апреля на базе арт-центра Найсылау. И к участию в конкурсе приглашаются вот именно такие коллективы, которые готовы представить на суд жюри песню именно по тематике праздника весны и труда, и также одно произведение на выбор. Предусмотрен призовой фонд для этих участников, а также возможность принять участие в концертной программе 1 мая на площади Арата. Поэтому приглашаем всех желающих принимать участие в нашем конкурсе. А если затронуть еще один праздник, который мы любим и почитаем, 9 мая, традиционно какая программа ждет? Можем какую-то завесу тайны приоткрыть? Да, на 9 мая также уже сформированы планы. Единственное, сейчас уточняется время, даты проведения, но традиционным также останется праздничный парад, после которого будет концерт на площади Арата. И 8 мая уже точно будет митинг по возложению цветов и венков на площади Победы. Это тоже будет такое официальное, очень торжественное мероприятие, куда хотим горожан пригласить. Спасибо. О праздничной программе на майские праздники нам рассказала Елена Алексеева, исполняющая обязанности начальника Департамента культуры, спорта и молодежной политики мэрии Кызыла. Далее новости короткой строкой. С 15 апреля на всей территории Тувы стартует месячник по озеленению населенных пунктов. План его проведения предстоит подготовить Госкомлесу Тувы. Как сообщили в ведомстве, в рамках месячника силами трудовых коллективов, общественности и школьных лесничеств предполагается посадить в общей сложности не менее 2000 саженцев, деревьев и кустарников. Основной посадочный материал, который готовы поставить на субботники, питомники и лесные хозяйства, это сосны, ели, березы, ильмы, а также сирень, черемуха и иные кустарники. Министерство здравоохранения России и Фонд обязательного медицинского страхования предлагают лишить безработных и самозанятых россиян бесплатных полисов обязательного медицинского страхования, пишет газета «Известия». Данные категории будут иметь право только на скорую помощь. В министерстве сообщили, что поправки затрагивают группу людей, за которых работодатель не платит страховых взносов. Существует категория трудоспособных лиц, занимающихся трудовой деятельностью без оформления договоров, которые имеют доход, но в социальные фонды при этом ничего не платят. Их и коснутся новые поправки. Согласно изменениям, их полис ОМС признают недействительным. Хурал представителей Кызыла объявляет о начале приема документов на присвоение звания «Почетный гражданин города Кызыла». Прием документов осуществляется до 1 мая. Звание «Почетный гражданин города Кызыла» является высшей формой поощрения граждан города Кызыла за особо выдающиеся заслуги перед столицей. Почетное звание присваивается лицам, имеющим звания, ордена или медали, входящие в государственную наградную систему России, Тувы и города Кызыла, имеющим награды за особо значимые личные заслуги в сфере общественной деятельности, профессиональные успехи, за значительные достижения в области науки, культуры и спорта. Звание присваивается лицам, которые вошли в историю и приумножили славу города, своим трудом заслужили широкую известность и авторитет в городе.
На федеральной трассе М54 Енисей полным ходом идет работа по подготовке к весеннему паводку. В управлении создана паводковая комиссия, проводится осмотр искусственных сооружений, ведется наблюдение за режимом водотоков на мостах. Организовано круглосуточное дежурство из числа инженерно-технических работников. Самое время узнать, какая погода нас ждет завтра. Согласно прогнозу, в Кызыле будет переменная облачность. Температура воздуха ночью -1, +3, днем +13, +17. Ветер 2-3 метра в секунду. Атмосферное давление 706 миллиметров ртутного столба. По сообщению Гисметео, в предстоящие сутки. В Туране погода ясная, без осадков. Температура воздуха утром +3 градуса, днем +2, +7. В Родане ясная, без осадков. Температура воздуха утром -2 градуса, днем +1, +7. На Пулке погода ясная, без осадков. Ветра нет. Температура воздуха утром 0 градусов, днем +1, +6. В Танзбее ясно, без осадков. Температура воздуха утром 0 градусов, днем 0 +5. По всей трассе проводятся дорожные работы. Проезд удовлетворительный. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Если что-то пропустили, ищите выпуск на нашем YouTube-канале Тувинская единая служба информации. Спасибо, что были с нами. До свидания.